Алло. Алло, алло. Алло, алло, добрый день. Добрый день. Э -э, вы можете включить видео? Я просто не знаю, куда нажать, чтобы выключить включилось. Угу, наверное, все. А все есть. Ой. Д Добрый день. Добрый день. Извините, я на даче сижу, так. Э... <laughs> все нормально. Э вот я вам хотел рассказывать, э что со мной произошло. У нас просто ситуация немножко хуже. Э я там был в Украине до 2014 года. Начали война и так далее. И я уехал домой. Mm -hmm. И в этом году хотели приехать в Украину, поступили в университет, ну как приглашение. И подал эти документы в посольство. Это было 17 августа 2015 uh -huh. года. И через где-то три недели мне выдают отказ по причине безопасности Украины и э не подтверждено цель поехать в Украину. Поездку в Украину. И меня. Я им объясняю, что у меня нет никаких проблем. Я попрошу, ну, то есть я э, делаю доверности, адвокат в Украину, он, он сделает справку с э, Министерством внутренних дел, что у меня нет никаких проблем там. Mm -hmm. И покажу там им эти документы, что я еду учиться. Подаю еще раз, они мне говорят, подавай еще раз на документ. Я подаю еще раз, меня звонят, этот номер, не, который мне не, не видно, uh -huh. и консоль говорит, что надо платить полтора тысяч долларов, у тебя есть проблема, ее надо решать. А еще какая они... проблема? Hmm? А какая проблема? А нет проблемы? Uh -huh. А первый раз я же бы просили и в письменном виде. Давайте подробности, почему бы и не дали виза. А нету. мне говорит, это такие, понимаешь, понимаете, это такие секретные информации, что мы не можем выдавать никому. Mm -hmm. Подаю еще раз на документы. И попросят по долларов. Я сразу напишу в посольство и наше министерство, министерство иностранных дел, и ваше. Но проблема. Здесь что? Посольство Украины, она чувствует э, себе безнаказанности, потому что у нас нет посольства в Украине. Процедура происходит так, я, ну, если, например, я хочу жаловаться на э, работу посольства, я иду в Министерство нашей иностранных э, дел mm -hmm. и отправляют в письменном виде. Э, у нас нет возможности в Украину. Поэтому процедура происходит, что они отправляются в Россию. В Москве, И в Москве должна сообщить Украина. И из-за того, что Россия и Украина не дружит сейчас, поэтому и не, не сотрудничают. Uh -huh, uh -huh. Ни, ни, никак. На них жаловаться. Просто нет таких каналов, как на них жаловаться. И э, я пишу там по э, словам э, э, Украина здесь, и он мне говорит, что будет разобраться. На следующий день мне звонит консуль и говорит, на тебя есть отказ, не подтверждено все поездку в Украину. И вы что, нормально? Как человек, который э, черное приглашения, как не могут попасть в Украину? Ну, mm -hmm. вы не знаете, почему я еду. Mm -hmm. Наше Министерство э, иностранных дел мне потом звонят, говорят, ну, тактически вот, мы ничего не можем делать. Поэтому, потому что мы отправили в Россию, а Украина не больше ничего с Россией. То есть в Москву не, не могут... Ну, ничего сообщить, Потому что... И э, мы поговорили как-то бы дружески с консулом здесь. Uh -huh. И ну, мы советуем просто выдавать документы. И поменяй все документы, которые ты их подавал. Я даже э, подавал документы э, э, как частное приглашение. Тоже объект в письменном виде. Э, написал консулу, что вот я подавал два раза, ты меня два раза отказал. Причина Ну, Непонятный поезд по Украине. А, а сколько, ск яду... сколько денег вы заплатили за визу? Каждый раз. А э, ну сколько? Вот, э, ну, вот по квитанции где-то 425. Mm -hmm. но они бросит, ну как, это же такая система. Они же потом бросят страховку, которая... Э, извините, что я тут, да? Да, mm да. -hmm. Они, они бросят потом э, страховку определенную, которая... Только у них там, она стоит. Э, где-то 50... Ну, это где-то 80 долларов. Mm -hmm. Каждый раз, да? Mm -hmm. mm? Каждый раз новое. Да, каждый раз новое. Uh -huh. Это было очень накладно, правда? Ну, то есть это -то каждый раз это обходится где-то без 100 uh -huh. ну, долларов. Когда, и когда это было? Uh, первый раз э 17 августа они отдавали отказ 3 сентября, второй раз в октябре дали отказ. 15 октября третий раз дали отказ 4 января 2017, uh -huh. uh -huh. ну, вот, вот я часто хожу, ну <laughs> и, э, я очень часто встречаю людей, которые получают отказ. Ну, я общаюсь с э, ну, фермах которые они приводят в украинское посольство, выдают документы. Они говорят, что... Отказов от посольства Украины в последнее время это просто почти 50 на 50. Mm -hmm. То есть, тоже понятная причина, а э, консуль, после тот скандаль, который я строил, написал на, э, жалоб на него. Он мне говорит, у тебя есть э, проблема с пью в Украине. Mm -hmm. Я ему говорю, так у меня нет проблем с пью. И покажу ему вот эту справку с Министерства внутренних дел Украины, что нигде не судим, нигде его меня не арестовали, ничего не сделал. А как эту справку можно получить? Ну, вы находитесь в Вердании. Как вы получили справку о несудимости? Кто-то из ваших друзей? я же попросила адвоката, сейчас я вам покажу. А, ад адвоката сделал, да? Угу. Немного пропадает связь. Вот она. Ага. Вы потом пришлете мне фотографию. Хорошо, потому что по скайпу плохо видно. Я вам... uh -huh, uh -huh. И, и, кстати, это последний... Сейчас я вам поставлю, тогда он... Uh, вот последний отказ. Он даже без дета. А, нет, вот 9 января. 9, угу. Uh -huh. uh -huh. Вот, а, ну. Э, вот и октава, вот оно. Угу. У него с странным лицом или безгражданством цель запланировано пребывание в Украине. Э, 9 января 2017 года. Угу. Uh -huh. и, и вы видели, да? Да, да, да. да. <coughs> вот. И он мне говорит, что у тебя есть проблема с БИУ. И э, я, как, э, я у меня нету проблемы. А как я могу это вам доказать, что у меня нет проблема? Он говорит, не, доказать это никак, и э, можно просто ее решать. Mm -hmm. и, а, как... а как ее решать? Ну как? Ну другому как сказать. То есть они вот, нету проблемы, и они говорят, у тебя есть проблема, поэтому не можем. Без вас виза, потому что у тебя есть проблема. До войны вы были в Украине, да? До войны вы были в Украине, да? До войны. Давно? Да, да. Были Но в Украине тебя... уже. Украина, это когда начало вот это, АТО? Uh -huh. Нет. Весной 2014 года. Uh -huh. А чем вы занимались в Украине? Учился. Где, расскажите. В медакадемии. И у них тоже взял документов. Он говорили, что Якобы как вуз, где я учился, а он откажет. Mm -hmm. э, я тоже поехал, не, не я поехал, а поехали туда в академию. Пока вот э, нашли это, он говорил, вот э, что, СПУ, который находится в, в эту академию, говорит, нет. Мы поехали туда, говорили, э, они говорят, такого не может быть. Мы, если давали документы человек, то есть он сдал обходной лист, мы давали его документы, значит, у нас к нему нету претензий. Uh -huh, uh -huh. А я вернулся с этим документом в посольство Украины, говорят, ну, у вас есть другая проблема. А вы хотите продолжить учебу, да? То есть вы закончили там бакалаврат и хотите магистратуру теперь? Не, я, не, я в, знаете как, я в данный момент уже как э, неделю, я был учить визу в другую страну, я туда еду. Я просто вам рассказал, что происходит в посольстве Украины. Я, так, не собираюсь. я понял, я понял. Э, но вы будете где продолжать теперь учебу? Как... В игру я получил. Ага. Понятно. А... Там намного проще было, что э, это на сайте я зашел, написал, куда я еду, зачем я еду, и они просматривали это 4-5 дней, потом меня в электронном адресе отправили и в солке. И там вы тоже будете учиться, да? Да, да. Учитесь вы на стоматолога, да? Я видел фотографию на вашем профиле. Кстати, вот <coughs> Интересно, что я, когда получили эти звонки, э, я поговорили с э, консулом, с послом и так далее, да? И в письменном, в письменном виде. Э, и они говорят, нет, мне не звонили, то есть, да, то есть это кто-то другой звонил, мне не просили денег, не помогали и так далее. Я им говорил, что вот это беспредел, ну как. В Гердании это не сможете занимать. Я поехал в Милиса, написал заявление, что мне вымогают деньги с такого-такого там номера, который не пробит. Они пробивают номер и находят этого человека. Это тоже есть заявление, я вам напишу там, где она есть. И там девушка с Украины. Забыл, как ты зовут сейчас. Оказалось, она живет тоже там в том же подъезде, где живет Концов. То есть он э, вымогает деньги э, с номера там девушки, которые не работают в посольстве. Mm -hmm. Понятно. А сможете мне прислать эти документы тоже? Mm -hmm. и, и сможете мне прислать э, фотографию? Yeah, Отказов, которые я и получил. Uh -huh. И э, ответ ваше, мистер Светлана, ну потому что он на украинском беге, они ж меня, я им написал это в, в октябре, что как я могу получить визу, э, не проходя босос, Потому что я Басосу платил много денег, и э, консультант по личной причине мне не выдают э, визу. Uh -huh. И они тоже ответили, якобы, что они там, ну, бред какой-то написали. Ну, понятно. Ну, они в Понятно. Ну, жаль, конечно, что так все получилось. Ну, я надеюсь, что в Грузии будет вам лучше даже. Ну. да. Да. Не, ну, знаете как, я, вот человек, реально, я люблю Украину, и меня очень жаль, что, что происходит в посольстве Украины. Кстати, вот 3-4 года назад были другие сотрудники, а была совсем другая система. Mm -hmm. То есть намного была разница. Вот. сейчас вы едете в посольство Украины в Иордании, да, и, и, посмотрите на реакции людей, как к ним обращаются, и, и сколько отказов им выдают. Просто ни за что. Да, жаль. Жаль. И вот, например, вот насчет про э, в банк. Они просили счет в банк. Чтобы не было много, чтобы не было мало, и я им, кстати, выдавал вот три счета в банк, И они говорили: э, ну, то есть, э, вот есть девушка, которая там работает, ну, то есть не работает, она работает приводчиком только для, для посольства. Говорит, что вот все мои проблемы из-за того, что я один из счетов банка выдавал большая сумма. Большая? А что значит большая? Mm -hmm. а что значит большая? Сколько на счету денег? я им выдавал там три разных счетов, у меня есть три счетов. Один 2000 динаров, второй 6000 динаров, а третий, который говорил, что не надо было это давать, это было 42 или 44 тысячи динаров. Uh -huh. Uh -huh. И что, им не нравится, что у вас много, ден... много денег? Ну, говорили, что это было неправильно, что выдавать им. Ну, говорили, надо было показать ну, максимум 3-4 тысячи динаров. Ты показал 44 или 42, я не помню сейчас. И это, это было, ну, 40, 42 тысячи динаров, ну, сколько это? Э, это 60 тысяч долларов. <связать> и ну, понятно. Им как-то не... Из-за это и проблема. Значит, вы можете заплатить взятку. Ну, вот, я понимаю. Ну то есть я вот я вам заспину 15, которые реально они будут больше, чем, чем они попросили. Но я это не буду платить, то есть я не собираюсь платить ему э, полтора тысячи динаров. Ну, это я не собираюсь. Понятно. Хорошо, спасибо вам большое. Я, я же могу публиковать это видео, да? Не, я очень плохо выгляжу. Что-что? Я очень плохо выгляжу. Ну, это просто поможет нам разобраться с, с консульством Украины. Я надеюсь, что... Ну, мы пытаемся показать, что сейчас во всех консульствах Украины происходят так, такие истории, как с вами. И что ну, это не... И, на самом деле все документы, да, да. Да. И, и, если вам интересно, даже... Э, ну, вот это... А, ответ посла и ответ министерства наших и ваше. <гум> вам спасибо большое. Да, спасибо большое. До спасибо. свидания, хорошего дня. вам Е-мое. <гум>